О чем сегодня пишут люди? Привет, люди. Горький рассказ бывшего оппозиционера из России, а ныне политического беженца в Финляндии. Как в Финляндии относятся к русскоговорящим? Ответ простой, очень плохо. Финнам не важно, за Путина вы или против Путина. Для них любой русский человек из России или из Украины, как красная тряпка для быка. Если вам когда-нибудь придется уезжать из США, ни в коем случае не выбирайте Финляндию. Не выбирайте и Германию. И даже старайтесь не проезжать проездом через эти страны. В Германии вообще начал твориться какой-то беспредел. Любого русскоговорящего хватают на улице местная полиция и направляет его в центр содержания нелегальных иммигрантов, где в каждой комнате, в камере, находится свыше 10 человек, спят на нарах, как в гитлеровских лагерях. В Финляндии ситуация чуть лучше, но тоже не фонтан. Испания, Украина, Финляндия. Это откуда письмо? Ноябрь. К российским оппозиционерам в Европе относятся враждебно. Смертельно заболел в Европе. В Европе за вас некому заступиться. Германия выдает русскоязычных назад в Европу. Назад в Европу русскоязычных. Германия выдает. Как назад в Европу? Жизнь в Финляндии в качестве политического иммигранта вообще непростая. Мигрантов набивают в одном здании, в одной камере, как в улье. Много кто вернулся, много кто убежал даже из Финляндии. Беженцам платят только на еду, 300 евро в месяц. Нужно смотреть, чтобы тебя в лагере для беженцев просто не порезали. Система построена так, что работать вообще никакого смысла нету. У меня были столкновения с финнами. А Люксембург, самая подлая страна. В Швеции тоже сразу арестовывают. Неважно, какие у тебя документы. В общем, неважно, где ты находишься, важно, в каком ты состоянии. Может быть, здесь перевод, знаете, кривой бывает, поэтому так вот, текст такой. А следующее письмо. По существу, пишет человек. Перестройка вашего Белого дома. Подождите, давайте немножко остановимся все-таки на иммигрантах. Посмотрите, какая штука. Значит, до 24 года сатанисты-президенты создавали условия, где люди бежали из стран в страну. Вы знаете. С 24 года, с 25, как пришел Трамп, посмотрите, как переменились условия. Везде стали как будто гнобить людей. Под предлогом борьбы с нелегальными иммигрантами, которых же они и завозили. В общем-то и все. Теперь следующее письмо по существу. Перестройка вашего Белого дома под бальный зал, по моему мнению, не только символизирует отношение Трампа к Америке, но и является стратегическим решением. Я посмотрел панораму этого места и не увидел там заграждений или выдвигающихся из земли колонн, как у нас на Красной площади, которые должны препятствовать несанкционированному продвижению машин и техники в Кремль. Более того, у служебных собак есть специальные машины с мощными антеннами для подавления людских масс, что не является никаким секретом. Я уже давно знаю об этом из открытых источников. Думаю, что под зданием вашего правительства есть тоннели, я уверен в этом, через которые в случае необходимости могут подогнать какое-либо оружие против протестующих. Сама пристройка может являться дзотом. Я не думаю, что им нужен вообще какой-то дзот, у них все давным-давно готово. Я, конечно, не знаю, что находилось в этом крыле, это тоже важно. Я тоже не знаю, я знаю, что в это крыло туристов водили. Но первую мысль я уже высказал. Никакой это не бальный зал для вашей элиты. Танцевать, скорее всего, будут протестующие или атакующие. А наличие необходимости защищаться от недовольных американцев можно судить из твоих писем. Трамп хорошо поработал над этим в последнее время. Теперь провоцирует. Второе.
Вспоминаются твои слова о том, что Байден сказал, когда американский народ потеряет доверие к власти, то мы победим. Но это сказал не Байден, а Обама. В общем-то, это без разницы. Обама это сказал, Обама. Логически власть не может победить народ. Логически. Власть не может победить народ. Вы имеете в виду, народ не может победить власть или власть не может победить народ? Когда последний, то есть народ, все поймет и будет противостоять. Вспоминаются слова Трампа, мол, у Америки есть такое оружие, о котором никто и не догадывается. Думаю, лазерное или магнитное. Вероятно, он хочет его применить против тех, кто решится штурмовать здание правительства. Третье. Ты сейчас зачитываешь интервью Билла Купера каждый день по одной части. Я их видел как 4 из 4 на другом канале, более содержательного и откровенного, а что самое главное, логичного видео о мироустройстве, чем Билл Купер, я в жизни не видал. Однако настораживает то, что оно появилось, вернее его предоставили для ознакомления, в одно время с другими провокациями. Кстати, перевод Ютуба «Ты коробка» вы также переводите? Не пойму, о чем речь. Четвертое. Ты размышляешь о том, что жители Нью-Йорка выбрали мусульманина-коммуниста. Никаких выборов уже давно нигде нет. Его поставили, придумали ему речь, которая подходит на оппозиционную для правдоподобности. Не знаю, может она и отвечает запросам местных жителей, но это не суть. А люди, умеющие задавать правильные вопросы, обычно понимают происходящее. Пятое. Кстати, помимо перечисляемых тобою проделок Трампа, можно было бы добавить и про то, что он не обнародовал информацию о файлах Эпштейна, как обещал. Еще один компромат в корзину недоверия. Но сейчас, вы знаете, вообще непонятно с этими файлами. Нижняя палата проголосовала, чтобы их вскрыли. И Трамп вдруг начал говорить, да-да, я тоже хочу, чтобы их вскрыли. Вы увидите, что там одни демократы. Ну, в общем, американцы говорят, что эти файлы подчистили. Да я бы удивился, если бы это было не так. Слушайте, кто мешает им вообще уничтожить эти файлы? ЦРУ у них, ФБР у них, главный прокурор у них, Верховный суд у них. У них вся власть. Кто мешает им вообще эти файлы уничтожить? Я так думаю, они эти файлы держат только для того, что им выгодно эти файлы держать. Именно им, не нам выгодно, а им выгодно. Шестое. Заметил, что в сегодняшних ноябрьских роликах ты пребываешь в хорошем настроении духа. Седьмое. Напоследок приведу понравившееся мне высказывание, которое услышал накануне. Знание дарует свободу, а истина освобождает. Хоть и присутствует тавтология, но заходит. Доподлинно неизвестно, кому оно принадлежит, но искусственный интеллект выдает пояснение. Эта фраза подчеркивает ценность образования, критического мышления и поиска объективной реальности. Приписка. Будьте внимательны с этим рыжим чертом. Бог с вами, и Он в вас. Я единственное, что хочу сказать, мне не очень приятно, когда люди ссылаются на искусственный интеллект. Друзья, пользуясь искусственным интеллектом, вы как будто поддерживаете систему сатанистов. Вы как будто говорите, да, я признаю, что я глупее искусственного интеллекта, поэтому я обращаюсь к нему за помощью. Следующее письмо. Занимательные новости из земли Гетте и Шиндлера по требованию так называемых мусульманских общин Германии. У них стали отменять во всех городах рождественские ярмарки. Имеется в виду, у немцев стали отменять рождественские ярмарки. Мотивируя это тем, что власти на местах якобы не могут обеспечить безопасность таких мероприятий. Безопасность от мусульман-иммигрантов. Оказывается, по каким-то там новым правилам проведения общественных мероприятий, таких как рождественская елка, теперь нужно огораживать высоким бетонным забором. Примерно такие, какие вокруг тюрем устанавливают. И естественно, что у местных
муниципалитетов нет на это денег, потому что их заставляют вышестоящие руководители принимать и размещать у себя в городах и поселках нелегальных мусульманских иммигрантов за государственный счет. Я, честно говоря, не думаю, что... Ну, я все понял, да. Я просто хотел уточнить. Я не думаю, что на бетонные заборы нужно огромное количество денег. Во-первых, что это за праздник за бетонным забором? А во-вторых, сейчас делаются такие, как они называются, буйки или бабки. Быки называются, да, простите, быки. Но это такой бетонный кубик, прям кубик. И в нем вырез под бетонную плиту. Кран просто вставляет в этот вырез бетонную плиту, и она не может никуда упасть. А потом эта конструкция разбирается, там не надо ничего заливать. Но дело не в том. Вы же прекрасно понимаете, что это просто предлог, чтобы отменить рождественскую елку в угоду вот этих мусульман. Мусульмане, ислам – это инструмент разрушения христианских стран. Именно поэтому сатанисты-президенты и завозят вам этот ислам. Кто бы что ни говорил, какая там религия, ислам добрая, есть факты. Ислам разрушает Канаду и всю Европу. И мы еще посмотрим, что будет в России. Думаю, то же самое. Следующее письмо. Я хотел задать вопрос чужому, если он тот, за кого себя выдает. Ну, я зачитывал письмо от так называемого чужого. И он сказал, задавайте вопросы, чем смогу, помогу. Тут, понимаете, смотря, у нас же представление какое о чужих? То, что нам показывали по телевизору, правильно? Или бывает то, что мы прочитали в книгах. Но все больше и больше информации о том, что они выглядят как люди, и они среди нас. Поэтому могут ли они писать письма? Да запросто. Они, может, работают учителями в школе, где учатся ваши дети. Может такое быть? Запросто. Они могут работать в колледжах, в правительствах. Они могут работать в университетах. Они занимают ключевые позиции. Но я, например, мне попадалась информация, что их настолько много, что они и живут как простые люди. Могут ли они написать письмо? Запросто могут. Почему нет? Также смотрят YouTube, также живут среди вас. Так вот, человек говорит, я хотел бы задать вопрос чужому. Вопрос такой. Зачем нас уничтожать? В чем смысл нашего уничтожения? И как выжить человечеству в эти времена? Или как выжить отдельному человеку? Есть ли доступный нам способ вылечить неизлечимые болезни, такие как онкология, волчанка? Вы про волчанку серьезно? Я волчанку только у доктора Хауса в сериале слышал. Как привести организм в оптимальное состояние? Стать абсолютно здоровым и молодым. Еще раз, вопрос чужому. Зачем нас уничтожать? В чем смысл? Как выжить человечеству или отдельному человеку? Есть ли доступный способ вылечить неизлечимые болезни? И как привести организм в оптимальное состояние и оставаться здоровым и молодым? И последнее письмо. Может быть интересно, пишет автор, кратко. Заявление про отправку военных в Венесуэлу, заявление Китая или другие про ядерный шантаж. Заявление Китая о защите вложений и интересы бизнеса их в Венесуэле выглядит как шантаж возможного применения ядерного оружия, если что. Мир очень хрупкий и вряд ли действительно оно может быть применено. Психопатов там наверху не держат. Но есть сценарий замысла спектакля кукловодов. Про ядерку также и у нас в России говорят. Недавно встретил про информацию про какой-то Посейдон. Что он могуч, его не поймать. Посейдон — это подводный беспилотник российского производства, несущий ядерный заряд. Китай или кто другой может применить ядерное оружие, которое не будет применено, но все его увидят. То есть это будет обман. Всем будут говорить, что это ядерное оружие, будут его показывать по телевизору.
И все это будет выглядеть как ужас. И это вкладывается в чудовищный сценарий изменения мира. Все дело в том, что лечение людей, профилактика от ядерного заражения сопровождается в основном применением различных йодосодержащих препаратов. В основном они входят в состав многих лекарств. Йодосодержащие препараты. Но йод при взаимодействии с алюминием, который вам рассыпают в химтрейлах, и при взаимодействии с водой, с жидкостью в вашем теле, дает термическую реакцию. Повышается температура, происходит огонь. Вы, наверное, знаете, да, эту информацию, что если вы возьмете йод, возьмете порошок алюминия и капнете туда воду, то у вас произойдет вспышка и огонь. Вот это то, что может прожигать ваше тело. Вы дышите химтрейлами, насыщаетесь алюминием, потом принимаете йод. Ну а жидкость есть в вашем теле. И происходит реакция, может, конечно, не как огонь, но у вас прожигаются там сосуды или желудок. Причем тут алюминий, спросите вы, а он основной элемент химтрейлов, да? Облака же этой гадости могут принимать очень ужасные и пугающие образы. Как вы уже не раз показывали и наверняка понимаете их рукотворный сценарий образов. Они такие получаются, если на химический состав распылений воздействовать разным излучением. Возможно, под воздействием естественных, даже природных факторов среды. Мы точно не знаем. Но выглядят они ужасно, и этот ужас видят люди. И людей это пугает. Да я смотрю, не всех это пугает. До сих пор тупорей куча, которые не верят в химтрейлы. Это просто ужасно. Знаете, когда мне встречается человек, который не верит в химтрейлы, дальше просто пойдут эмоции. Давайте. В общем, не желаю ему ничего хорошего. Желаю ему всегда плохого. Потому что для меня это самый низ тупоря. И если сказать, что эти облака последствия применения ядерного оружия, то очень много пожелают лечиться препаратом йодом, в общем. Он начнет реагировать с алюминием в теле человека. Он постоянно распыляется, и он уже в людях, этот алюминий. И может быть все это очень ужасно. Организмы у всех разные. И кто и сколько надышался этой химией, непонятно. Это можно представить как новую эпидемию даже. То есть они могут это сказать. О, смотрите, это новая эпидемия. Про ядерку при этом все забудут, так как новая эпидемия будет уже ужасна. Сценарий зловещий. И мы не пророки. Но если такое может быть, то возможно кому-то это поможет. Что всех опять обманывают, он поймет. Предупрежден будет. Все так быстро меняется, что, кажется, пробуют разные варианты крушения старого мира. Очень нравится ваш анализ ситуации в США, о настроении общества и что реально происходит. Это самое важное, так как об этом информации просто нет. Я перешел на Глоги Радио, так как с интернетом у нас все хуже и хуже. А Глоги Радио работает хорошо. Берегите себя. Но я комментировать не буду, по-моему, и так все понятно. Вот. А что касается настроений в американском обществе, я ведь что делаю до 4 утра? Я до 4 утра изучаю, что говорят американцы. Но я не могу оторваться. Я не то, что себя заставляю. Это просто настолько интересно, что говорят политики, что говорят простые американцы, женщины, молодые, старые, мужики, белые, черные, молодые, немолодые. И одним словом, что скажу. Во всяком случае, те, кто выставляет свои ролики в ТикТоке и в Ютубе, видно, что они мечтают, когда кто-нибудь из американцев грохнет служебную собаку Трампа. Прямо вот видно, как люди это желают. Сегодня мне попался ролик, где человек говорил, что уже 7 случаев в Северной Каролине, а вы знаете, что сейчас служебные собаки Трампа терзают Северную Каролину, это штат. И за последние 2-3 дня школу и колледжи не посетила 21 тысяча детей. 21 тысяча в школу не пошли. Дети реально боятся, просто боятся. Это настоящая оккупация. Трамп уничтожает США. И люди, они прям вот сегодня выдались надеждой. Они говорят, что было 7 случаев, где
В Северной Каролине люди доставали оружие, и айсы тут же отступали. Тут же отступали. Даже отступили от 70-летней женщины, которая достала пистолет. Они отступили. Я не знаю, насколько это правда или нет. Я не об этом. Я о том, что люди, которые выставляют ролики в ТикТоке и в Ютубе, которые являются гражданами США, они просто мечтают и ждут, когда же американцы начнут убивать вот этих служебных собак. Это прямо огромное желание чувствуется. И кажется, что этот нарыв вот-вот лопнет. Вот-вот лопнет. А если он лопнет, и это приобретет массовый характер, тогда трындец не только служебным собакам, тогда трындец и Трампу, и Конгрессу. Там уже просто волна покатится. Волна покатится. Это и будет называться социальным взрывом. Может быть, они этого и добиваются, я не знаю. Но вы упомянули настроение американцев. И я вот сегодня вам говорю, какое настроение американцев. Мне не встречаются американцы, которые хвалят Трампа. Пару раз было такое, где-то недели две назад мне попалось. Один ролик был короткий, а другой я дослушивать не стал. Там реальный тупица. Он просто записал и говорит: сейчас происходит типа террор от Трампа. И это говорит именно то, за что я голосовал. Вот так сказал трампист. Вот. Ну что сказать. Американцы ненавидят сегодняшнюю власть. Потому что власть сегодняшняя Белого дома уничтожает экономику настолько, что по официальным данным около 22 штатов уже находятся в рецессии. Или на грани рецессии. Банкротства полного. Экономика полностью ложится в Америке. И все говорят, что ей конец экономики будет. Просто конец. Трамп добивается разрушения США. Сегодня любой здравомыслящий человек понимает, что Трамп уничтожает США. Я не говорю, что Байден этого не делал. Байден и Трамп это, в общем-то, два крыла одной птицы. И каждый сделал свою часть работы. Но хорошо, что американцы это понимают. Мне нравятся те американцы. Сегодня кто умный из американцев? Кого можно считать? Это тот, кто понимает, что и демократы, и республиканцы это одно и то же. Это разрушители Соединенных Штатов. Кто сегодня глупый? Это тот, кто выступает за республиканцев. Или кто выступает за демократов против республиканцев. Эти еще ничего не поняли. И поймут ли, я не знаю. Но продвинутые американцы, они говорят, что экономики трындец. Трамп убирает рабочую силу. Закрыты магазины. Там, где приходят собаки Трампа, магазины закрываются. Стройки пустые. Нигде никаких работников нету. Никто не выходит на работу. Школы пустые. Жизнь замирает. То есть Трамп это оккупационная власть в Соединенных Штатах Америки. Тот, кто говорит, да его выбрали люди. Нет, этого Трампа никто не выбирал. За этого Трампа не давал ни один голос никто в Соединенных Штатах Америки. Люди голосовали за Трампа, который говорил, что поднимет экономику, сделает Америку опять великой, хорошей. Вот за того Трампа голосовали. За этого Трампа никто в Америке не голосовал. Поэтому не нужно говорить, что он законно избранный. Для меня он незаконно избранный. Для меня это оккупационная власть. Как, впрочем, и Конгресс США весь, который играет, разыгрывает спектакли и жует там жевательную резинку с файлами Эпштейна. Уже, наверное, лет 10 они жуют. То есть это все игры, это все спектакль для внутреннего потребителя. В общем-то, я вам рассказал, какие настроения сегодня у американцев. Да, вы знаете, попадаются мне и русскоговорящие ролики, прямо из Америки. Вот сегодня девушка показывала город Шарлотт в Северной Каролине и говорила, что ни один бизнес не работает. Все закрыто. Мужики попадаются, один тракист, один живет. В смысле, со своего двора рассказывает. У всех одинаково. Я вам скажу, у всех нормальных людей, у думающих людей, у них правильное представление. Трамп разрушает США, и, скорее всего, у него все это получится. Люди ненавидят эту власть, люди ненавидят собак Трампа и ждут, когда им начнут отстреливать бошки. Это у нормальных. У дураков, у них по-прежнему, они за республиканцев, они там
против демократов или они за демократов. Это дураки, на них не стоит обращать внимание. Это ведомые люди. Им что скажут по телевизору с утра, то они целый день до вечера и жуют. Там своих мозгов нет. На этом все, друзья. Под каждым моим роликом есть адрес электронной почты. Пишите, что вы думаете о происходящем в мире, что думают и говорят люди, живущие среди вас. Из ваших писем, из ваших присылаемых материалов, мнений, наблюдений, новостей и складывается эта картина происходящего, за что вам огромная благодарность. На этом все. Это были майамские истории. Берегите себя, берегите свою семью, думайте. И не позволяйте это делать за себя никому, тем более говноканалам, говносми, говномедицине или говнонауке. Все это принадлежит и работает только на ваших президентов, на тех самых, которые сегодня с помощью этих инструментов разрушают вашу жизнь. Это инструменты обмана, манипуляции и нанесения вреда вашему здоровью. Поэтому думать и давать оценку происходящему вы должны сами. Всего вам доброго. Всем пока.